Слушайте, совершайте сильные молитвы до конца, и Богородица обязательно исполнит все ваши прошения во благо. О, Всепятая Мать, радости наша и утешение, в скорбях чистая помощница, в бедах и отчаянии единая надежда, милости своей, якою ли благодатной, изобильно на нас изливаешь, Сыну Своему и Богу нашему неусыпно у нас молишься, призри на смирение рабов Твоих. Напишите имена и прошения в комментариях. Егда преклонится к вечеру день жизни нашей, в час смертный услыши нас, умоли Сына Твоего даровать нам святое причастие и на пути в жизнь вечную, помози избегнуть и горьких мытарств и муки смертной утеши, не оставляя нас чад Твоих при кресте Сына Твоего, Тебе всыновленных, даруй Твоими молитвами надежду и спасение, не оставляй нас сирых и немощных. Преклоняемся пред пречистым образом Твоим, знающим обетование Твое, не предохраним быть от вас, но да буду вас, хранительница ваша, в настоящем веке и будущем, так и нас, сохрани от беды напастей, болящие исцели, скорбящие утеши, заблудшие в разуме, охрани младенцы, носящим во чреве помози благополучно разрешитеся от бремени, юных воспитай, научи супругов настави, подержи и согрей старые жестоких чад, небрегущих о старцах своих, грозно вразуми, на Тебе надеемся, Тобой хвалимся, на Тебя уповаем, и преклонши колено душ наших присно прославляем, Отца и Сына и Святого Духа, аминь. О, преблагословенная Владычице Богородице, гарантисса небесно земное упование наше, прими нынешнее наше моление, которое возносим к Тебе с умиленным и сокрушенным сердцем. Напишите имена и прошения в комментариях. Буди нам заступницей, не усыпающей от рады в печалях, и защита в бедах, о Пресвятая Госпоже, изли на нас обильные Твои милости, яжевели и неисследимые, помози нам грешным и недостойным во всех наших начинаниях и потребах, сотвори нас достойными милосердия Твоего, да сподобимся мы благодати Сына Твоего, нашего Господа Иисуса Христа и спасения нашего. Помяни, о всечестная Владычица Герантиса, все скорби наши, умоления, изнеможения, и не отрени нас, час испытания, но предстательствуй за нас, пред престолом Всевышнего, осени нас умофором Твоей защиты, оберегай нас от всех, видимых и невидимых врагов, от всякого зла и напасти, даруй нам пречистое Дево мир и благоденствие, здравие и спасение душ наших, научи нас исполнению заповедей Божьих, да в жизни нашей светлым светом веры и добродетели мы просияем, и други к пути спасения призовем. Благодарим Тебя, Всеславная Госпоже, за все благодеяния, яже излива еси на нас, призываем Твое всесильное заступление и помощь, не презри наших молений во множестве милости Твоих, и даруй нам, о Пресвятая Богородица, силы Всевышнего, облегчение от всех скорбей и болезней душевных и телесных. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, как было в начале, так и ныне и присно, и веки веков. Аминь. О Пречистая Дева Мария, Герантиса Небесная, услыши моление нас, недостойных раб Твоих, к Тебе усердно прибегающих. Напишите имена и прошения в комментариях. Ты си прибежище и утешение скорбящих, надежда воздыхающих, заступница обидимых, исцеление больных и защита всех, к Тебе притекающих. Умоли, Пресвятая Владычица, Сына Твоего и Бога нашего, да подаст нам оставление грехов наших, умиротворение сердец наших, исправление жизни нашей, не остави нас во времена испытаний и скорбей, но буди нам крепостью и опорою, дабы обреченные Твоей милостью восхвалили всесильное имя Господа на небесах. О всемилостивая Госпожа Герантиса, Всецарица, призри милостиво на усердное моление наше, вознесимое к Тебе с верой и любовью, буди нам заступницей у престола Вышнего, предстательствуй за нас, да обретем благодать и великую милость, час испытания, осени нас, о благодатное Твоим покровом, защити от всякого зла и напасти, даруй здравие и долгоденствие, наполни сердца наши миром и радостью, да и век будущий сподобимся вечной жизни и неизреченной радости, в царстве Твоего Сына, аминь. О Пресвятая Владычице Богородице, Герантиса, небес и земли, Царица, призри на нас грешных и недостойных раб Твоих, с высоты Своего царственного престола, Ты иси милосердие, дверь и утешение заблудших душ, услыши наши моления в этот час скорби и нужды. Напишите имена и прошения в комментариях.
Вовсе милостивая заступница, ты истинно сила Спасителя мира в чреве своем, буди за нас молитвенница пред престолом Всевышнего. Умоляем тебя, не презри наших молений, в множестве наших грехов, но предстательствуй за нас у Твоего Сына. Ты, Госпоже, всему миру покров и защита, пред Твоим образом поклоняемся, Твоего заступления и помощи ищем. Благодать Твоя да будет с нами, дозаряет и направляет стези наши в жизни. О Матерь Господа нашего Иисуса Христа, не презри молений Твоих рабов, часы испытаний, скорбей, всяких трудностей. О Великая Преподобная Матерь, прости наши грехи и недостатки, укрепи веру и надежду в сердцах наших. Да будет милость Твоя, Богородица Герантиса, как стена нерушимая около нас. Да ограждает нас от всякого зла, соблазнного испытаний. Молим Тебя, буди наша надежда, наша поддержка, наша непреложная защита в жизни и после смерти. Аминь. О Пречистая Дева Мария, Богородица, Герантиса, Небесная Царица и Заступница наша, прими сию молитву от нас, недостойных раб Твоих, и с милостью принеси ее пред престол Сына Твоего. Напишите имена и прошение в комментариях. Ты всемилостивая, зришь болезни и скорби, обуревающие нас, вне жития нашего. Ты небесная утешительница, буди нам покров и прибежище, исцеление от рада в скорбях наших. О всеблагая Госпоже, умоли Сына Твоего, Христа Бога нашего, даровати нам прощение согрешений наших, избавление от всякого зла и печали. Сподоби нас, умилостивая, быть причастниками вечной радости, которая есть в обители Твоей святой и непорочной. Не отврати лица Твоего от нас сейчас испытания, но буди нам водительницей к путям спасения. Да, укрепимся мы молитвами Твоими, и да возрастет в нас вера, надежда и любовь, исполненное благовение и почтение к Тебе. Ты, о преславная Мать, и знаешь наши немощи, помози нам, да не падем в искушение, но да победим злобу дьявольскую, силой божественной благодати, которую Ты всегда обильна. Да будет мир в сердцах наших и благодать Сына Твоего, да заряет пути наши. Молим Тебя, о все Царица, призри милостиво на нас, последняя часть жизни нашей, укрепи душу в борьбе с тьмою смертную, да пройдем мы через врата смертной к жизни вечной, по Твоим матерним покровам, под кровом Твоим спасаемся, к Тебе прибегаем, о Матерь Божия, и уповаем на несказанное милосердие Твое. Да будут прославлены всеми поколениями величия милости Твоей. О, преблагословенная Дева, веки веков, аминь. Воистину достойна есть славить Тебя, Богородицу, прибежище христианское, и помощницу, приносящую миру мир и непостижимую милость. Величаем Тебя, Царицу и Матерь всенепорочную, всечестную. О, Пречистая Дева, радости полная, Господь с Тобою. Благословенная Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего. Ибо спаса родилась и душ наших, молим Тебя, предстательница наша, не презри молений наших, скорби нашей, но избави нас от бед, единочистая, единоблагословенная. Напишите имена и прошение в комментариях. Славим Тебя, всемилостивая Госпожа, исцеление дающее, скорбящих утешение, заблудших руководство. На Тебя упование полагаем во всех нуждах и напастях наших, к Тебе припадаем. Не отрени нас, недостойных, поюще умиленно возносим благодарение Тебе от рада скорбных, и покровительница нуждающихся, моляща Тебя, избави нас от всех зол, окружи нас милостью Твоею, Пресвятая Богородице, и сохраняй нас под покровом Твоим, в умилении с любовью к Тебе припадаем, величаем чудеса Твоя, издревле явленные, отчаянным надежда болящим целительница, обидимым защитница. Молим Тебя, гради нас от всякого зла, настави на путь спасения, и даруй нам мир и великую милость. Ты, Богородица, надежда наша, прибежище и утешение, принеси молитвы наши к престолу Всевышнего, и спроси у Него милость для нас грешных и спасение душ наших. Радуйся, Небесная Царица, слава христианских душ, предстательствуй за нас всегда, ныне и в час последний наш. Аминь. Избранная от всех родов Царица и Владычица, рода христианского, присное спасение, от бед всяческих помощи нашей заступление, в напастях и печалях дивное утешение, ликами чудотворных икон весь свет осияваешь, и мы же Тебе сице воспеваем, радуйся, Пречистая, попечение нас грешных и немощных выну имущая, ангелов и архангелов превыше, честнейшая Херувим, и Серафим славнейшая, яко купина неопально Бога приявшая, росшая миру Спасителя, млеком своим младенца питавшая, матерь девственную чистотой свет осияваешь,
милости неускудной нам источаешь, Тебе кланяемся, Тебе благодарим, из глубины души тако воспеваем. Радуйся, благодатное небо, из Тебе восе солнце Христос Бог наш. Радуйся, вместилище Духа Святаго, радуйся, Мати Девственная, радуйся, цвете неувядаемой чистоты, радуйся, милующая грешников, радуйся, целительница души телес наших, радуйся, милостивая заступница всех кающихся, радуйся, молитвы теплые, приемлющая, радуйся, пречистое попечение у нас грешных и немощных, вину имущая, як у неба светлая звезда просияла есть икона Твоя Богомати, в Афонстей обители Пантократор, моляся пред нею, братья обители, спросила еси, благословение у пречистой, и избрала еси место обители се, и начала еси строить ее. Икона же Матери Божией трикрат, исходила еси с места избранного братья, и вместо ино, и так узри братья, волю Твою Богородице, быть обители сей вместе избранным Тобою, водичице, и радостно возопек Богу, Аллилуйя! Благодать и строят иконы, спущаешь монахов покровительницы, к подвигу терпения и смирения призываешь, безмолвие сопутницы, ангельского пения с поспешницы, в молитве слезной неусыпающей помощницы, обители святей всей земли Афонсти, благая заступницы, братья монашеской покрови и путеводительницы, Тебе благодарными усты сице воспеваем, радуйся стено иноческому чину, радуйся свечению гасаемое монашеский путь освящающее, радуйся молитвеннице и спасительнице душкающихся, радуйся милостиво на монашеские труды взирающее, радуйся слезы покаяния приемлющее, радуйся сокрушенных сердец грешников утешение, радуйся в терпении и смирении монашествующих укрепляющее, радуйся игумене святой горы Афонстей, радуйся, пречистое попечение у нас грешных и немощных, вину имущая, старец игумен на смертном одре пребывая, увидев скорое отшествие свое, от жизни сей, воживал еси пречистых христовых тайн вкусите и на пути к жизни вечней получите, и спроси служащего священника таинства сей совершите, но тщетно старец жаждал святой трапезы, понеже не внял священник прошению старца, тогда от святой иконы Божией Матери в алтаре исшел грозный глас, исполни прошение игумена и немедли, и вшелся священник к одру смертному и далось на пути святыми тайнами старцу игумену, и той вкусив их отшел мирно ко Господу, мы же радуемся по печению Божией Матери о старце почившим, Господа славим, аллилуйя! Старец игумен сподобился еси причаститесь святых христовых тайн, отшелся в жизнь вечную, небесную трапезу и с небесными жителями вечно наслаждайтесь, видящие Божию Матери всех святых и все небесные ангельские лики, пресно воспевающие Троицу единую и нераздельную, и многим старцам и старицам, страждущим на одре смертнем, являла милость свою Богородице к Сыну Своему, руце простирающие, молящие о презрении на нас, грешных и немощных, так и мы, молящие пречистую Божию Матерь о милости и заступлении, из глубины души зовем, Мати Божия, помози нам сподобитися причастия на смертнем одре, и сице Тебе воспеваем, радуйся скорое вспоможение подающее, радуйся оставленных врачами в руце свои приемлющее, радуйся милосердная утешительница всех скорбящих и страждущих, радуйся недуги и язвы душевные врачующая, радуйся споручнице грешных сыну Твоему, радуйся пресная за нас ходатайце, радуйся, Владычице, живот наш просвещающее, радуйся, надежда наша и спасение, радуйся, пречистое попечение у нас грешных и немощных, вину имущая. Матерние страдания претерпела еси Богородица ихда, оружие проди сердце Твое, видяще Сына Твоего висяще на кресте и страждуща, нас ради грешных, яко разбойник на кресте молим Господа, не лиши нас святого причастия Царства Небесного, не затвори. Тебе, Мати Божия, просим, умоли Сына Твоего, даровати нам милостью и прежде конца покаяние, со страхом Божиим и трепетом дар сей приемлющий, Богу воспоим, аллилуйя. Воголит Сын Твой, видя милосердие Твое к людям, проси, Мати моя, за ней не отвращуся от Тебе, но исполни вся прошение Твоя, яко на братце в Кане Галилейсте, и спросиши у Сына Твоего помощи брачующимся,
и Сын Твой сотворил чудо претворения воды в вино, так и ныне просишь у нас грешных, Господи, Сыне Божий, в утешение странствия нашего земного, молитвами пречистой Твоей Матери, помилуй нас и сотвори чудо претворения душ наших, в чистейшие сосуды, приемлющие Духа Святого, мы же, радуясь попечению Матери Твоей, пречистой у нас, грешных и немощных, так и воспоим. Радуйся, обрадованная, Господь, с Тобою, радуйся о милости Сына Твоего к нам грешным умоляющая, радуйся, единая надежда всех отчаянных, радуйся, взыскание нас, погибающих во грехах, радуйся в скорбях и печалях, утешение, радуйся в неможении нашим нас утверждающее, радуйся, радость нечаянную подающая, радуйся, покров промышления и защита наша, радуйся, пречистое попечение у нас грешных и немощных, выну имущая, доколе на земле сущи не отыдем в молитве о Тебе, Богородице, не остави нас грешных своим попечением, я, как Мать и любимее, припадем к образу Твоему, и не имущись Его Готь, радость свою, просим Тебя, пречистую, не оставляй нас, мы будем Твои послушные чада, и ведущие милости Сына Твоего всех нас при кресте Тебе, в всыновившего, Богу благодарного пием, аллилуйя. Егда глад вели постиг обитель Пантократор, братья на чашу покидать ее, игумен же обители сия, слезно молящийся к неусыпаемой заступнице игумене Егоре Афонстей, призвав братью к молитве и упованию на Матерь Божию, и не посрамилась и Матерь Божия упование и молитвы, умножися елей в сосудах скудельных, но то ли пустых, и через край лияся, речицы и стеклы си по двери, известного о милости пречистой, мы же, дивляхуся чуду сию, радостно вопием. Радуйся, скорая услышательница молитв наших, радуйся, избавительница от бедного различных, радуйся от глада телесного и духовного избавляющая, радуйся, источающая нам неускудные милости, радуйся, елеем милости Твоя нас утешающая, радуйся, многотекущая реко божественной благодати, радуйся нашу скверну, чистотою Твоей очищающая, радуйся, матерними щедротами нас посещающая, радуйся, пречистое попечение у нас грешных и немощных, выну имущая, глада телесного избегая, духовного глада избегнем ли, поминая слова Сына Божия, а учащие и жаждущие правды Ти насытятся, и имущие веру в Меня, и имут живот вечный, руцы свои ко Господу прострем, як у разбойник на кресте, слезно молим Его неотступно, даруй и нам живот вечный, дай нам испить живой воды, текущей в жизнь вечную, и яко самаряныня, увидевши Тя, возопеем, аллилуйя. Милость Божия Матери, обитель, спасайся от глада, сосуды елеем, заполнила еси, так у милость Божия Матери нам грешным призупильно изливается, и помощь ей нам скоро бывает, мы же о милости Той ведая, не пристаем просить Царицу Небесную, елеем милости Твоей нас утеши, освяти, от скверны избави, упование на Божию Матери мущи так воспоим. Радуйся, живоносные источниче, души заблудшие оживляющие, радуйся печали и скорби в радость претворяющая, радуйся тонущих в море житейстем, на брег жизни вечной излучающая, радуйся скоропослушнице, помощь отчаянным посылающая, радуйся млеком любви божественной нас напояющая, радуйся благая вратарнице, двери райские нам отверзающая, радуйся милосердие к падшим являющая, радуйся Матерь щедроты утешения, радуйся пречистое попечение у нас грешных и немощных, выну имущая, милосердие Твое на нас изливающее, выну к Сыну Твоему руце простираешь, яко за ней не отвратиться от Тебе, но исполнится прошение Твоя. Мы же, радуясь заступлению Твоему и обетование Сына Твоего знающий, Богу воспеваем, аллилуйя. Грешных милуешь и страждущим помощь посылаешь, кулящих Тя и иконы Твоя строго наказуешь, сарацина и стана вражия против обители стоявшие, хотящего, дерзостно осквернить икону Твою, слепотой наказала еси, мы же ведущи сие таку воспеваем, радуйся радости наша, радуйся врагов удаление, радуйся нечтущих Тя посрамление, радуйся врагов дерзости разоряющая, радуйся нечестивых наказующая,
радуйся хульнику вразумляюще, радуйся присное спасение обидимым, радуйся купель, в ней же все скорби наши погружаются, радуйся пречистая, попечение у нас грешных и немощных, вину имущая, с поспешники сарацина незрящего, видяще такого и наказание, устрашилися еси, святый образ Божией Матери верли вкладись в убокий, с крыши на дне его, и 80 лет икона святая почиваша в кладе за сеем, сокрытая от очи с братьей, обаче незримо хранящую обитель сею, яко не можаше свящу держать и под спудом, но токмо на свящнице такой иконы Божией Матери, не можаху быть и сокрыты от любящих ея, но бывают явлены грешным и немощным во утешении, ведая сие радостно воспоим Богу, аллилуйя. Слепый сарацин смертный час свой зрящий, покаялся еси с родником своим иноверцем завещал еси, святый Афон, посетите, в кладезе образ водичицы сыскати, братья и святыню вернуте, обретоша образ укрытый, братья воздавайся благодарение Господу, и вославивайся Матерь Божию песнословиями и моленьми многими, и по сей день милости Божией Матери на обитель сей изобильно изливаются, и как у елеева дни глада, кувшин преисполнил еси, такой и милость Царицы Небесной николи же не иссякнет еси, мы же радуйся сице воспоим. Радуйся мягчающая злые сердца, радуйся милостивое прощение кающихся, радуйся единая надежда отчаянных, радуйся яз душевных и телесных врачеваний, радуйся не отвергающая всех презренных и отверженных, радуйся елея милости твоей наши грехи умывающая, радуйся анестезию покаяния премудре наставляющая, радуйся мати вечной любви и утешения, радуйся пречистая попечению нас грешных и немощных, вину имущая, благодарственное пение приносим ти Богородице явление чудной твоей иконы, яко рекла еси первонаписанной иконе своей, с тобою моя благодать и сила, уповаем такожде исте иконою твою благодать вину, вобызаем икону твою, поклоняемся ей, яко тебе самей сущей, от иконы твоей знамени чудеса содеваются всем с верою притекающим к тебе, и к Богу вопиющим, аллилуйя. Из Афонсти обители икона святая сия во многие грады и весь греческие вилосиси, токи чудесной помощи изобильно изливающие, болящие исцеляхусь, обещадные чада обретаху, в молитве пред иконой сей, рождающим помощницей в родах явилась еси, труждающимся и учащимся помощь посылала еси, мы же о милостях Божией Матери ведая, благодарными усты воспеваем, радуйся радости наша в трудах и учении, помощь посылающая, радуйся всецарица недуги тяжкие исцеляющие, радуйся в скорбях утоления печали, радуйся носящим в чреве и родящим единой помощи, радуйся учащимся и всем нам прибавление ума дарующее, радуйся бесчадных по молитве рождением чад, благословляющее, радуйся скорбных матерей утешение, радуйся любящим тя стеной ограждение, радуйся пречистое попечение у нас, грешных и немощных вину имущая, росшая миру Спасителя Сына Божия, родительница Вечного Царя, на руку свою Христа Младенца носила еси, светильником озаряющим путь спасения явилась еси, небо и вся земля славят тебя, Богородице, мы же припадающие к образу Твоему Сына Твоего и Господа восхваляем и с трепетом вопием, аллилуйя. Радостью мы мир родила еси, Дева низкособрачная, невместимого уместившая, блаженно чрево Твое Бога носившая и ныне, имуще дерзновение ко Господу, присно молящая Сына Твоего, умилосердися на люди грешные и беспомощные, не остави нас божественный покров душам нашим, мы же припадаем к образу Твоему, поклоняемся Тебе, Богородице, и сице воспеваем, радуйся, милостивая пред Богом предстательнице, радуйся от рады и утешения, радуйся скорбящих радости, радуйся благодатным еле милости Твоей нас грешных, от скверны избавляющая, радуйся преблагословенная Владычице неба и земли, радуйся еле милости Твоей нас грешных освящающая, радуйся кое мужду по всякой потребе просящим, полезное дарующая, радуйся суетной радости мира сего, презирать и нас научающая, радуйся пречистое попечение у нас, грешных и немощных, вину имущая.
Я до старцу Его мину обители Пантократор на одрі смертнім причаститися святих таїн помогла єсі, строго вразумів священника образство і нарекалося єсі Герантіса, покровительниця старчества, і многая помощь старцам обители умирающим тобою, якої лімівості істачалась єсі, також дій всім старцам і старицам, об исходе из жизни сей, помышляющим, многожды помогала еси, дивляхуся скорой помощи сей, с упованием на милость Божию вопием, аллилуйя. Единая надежда всех отчаянных, сирих и немощных попещения, жен похвалодия величания, вдов заступления, нищим питательницы на их одеяния, скорбящих от рады и увеселения, матерними щедротами согревающе, немощь нашу посети. Мы же умиленным сердцем сице воспоим, радуйся старца в утешение, радуйся от раду в день смерти, радуйся единой надежду по смерти, радуйся болезни, врачество скорое, безмездное, радуйся от глада и напрасной смерти избавляющее, радуйся престарелых родителей, детьми своими оставленных, под свой честный покров приемлющее, радуйся жестоких чад, не брегущих о старцах своих, грозно вразумляющее, радуйся милосердная всех мати, радуйся пречистая по печенью нас, грешных и немощных вину имущая, какими песнями и похвалы прославим Тя, Богородице, какие благодарения принесем Ти грешни, Ты есть истинно нерушимая роду христианскому, Ты оградуй покрови девства и чистоты, Ты скоропомощная услышательница нас, грешных и немощных, заступница наша пред Сыном Твоим, надежда и защищение, на страшнем суде Сына Твоего, Ты неоскудеваемый сосуде милости, милосердия источниче, по Тебе радуется весь человеческий род, и мы, почитая Тебя, благодарим Сына Твоего, давшего нам надежду на спасение, и Тебе, одегитрия рода человеческого, присно воспеваем, аллилуйя, як укрень небесный среди терний грехов человеческих просвилайся, Боготроковицы на земли, Богом Отцем избранное, Духом Святым осененное, Сына Божия, Спасителя миру росшее, венцем небесным Троицу Святею венчанное, до Рождества, в Рождестве и по Рождестве, Преснодевая, величаемая, Ты богоухаешь и всякой чистотою, из Тебе происшел Господь, Тебе чистую, славим и умильно так у воспоим. Радуйся, чистейший образ Твоего мудрия, радуйся нашу скверну Твою чистотою очищающая, радуйся чистоты Твоего мудрия ревнительнице, радуйся благоуханный цвете, светящийся благоуханием чистоты, радуйся свете неувядаемый, преснодевственный, радуйся божественный покров душам нашим, радуйся спасительный елей, умощающий греховные раны кающихся, радуйся, Мати Божия, небо и вся земля, славя Тя, радуйся, пречистое попечение о нас грешных и немощных, вину имущая, о Мати Дева чистая, услыши глас моления нас грешных и немощных, Вышняя, сочетавшая с низшими, росшая нам спаса Сына Твоего, воспеваем Твою матерню любовь, преклоняемся пред Твою чудотворную иконою, Ты си лучами чудес нас просвещаешь, и грехов оставление нам даруешь, и радость исцеления сподобляешь, и о преблагословенная Ты си слепых прозрения, грешников благодатная наставница, Ты си мати целомудрия, Ты си баня умывающая совесть, кто, кроме Тебе, слезы наши осушит, скорби сердечные утишит, всяких бед избавит и утешение дарует, камо грядем, токмо к Тебе, пречистая Дева Мати, благословен по чрево Твоего, Ты си радость, всему миру росшая, имущая дерзновение ко Господу, прими малые моления наши, умилосердися на люди беспомощные, мы же припадая к Твоей цельбоносной иконе, Господа славим, и так вопием, аллилуйя». О, Мати Дева чистая, услыши глас моления нас, грешных и немощных, Вышняя, сочетавшая с низшими, росшая нам спаса Сына Твоего, воспеваем Твою матерню любовь, преклоняемся пред Твоей чудотворной иконою. Ты есть лучами чудес нас просвещаешь, и грехов оставления нам даруешь, и радости исцеления сподобляешь, и, о преблагословенная Ты есть слепых прозрения грешников благодатная наставница, Ты си мати целомудрия, Ты си баня умывающая совесть, кто кроме Тебе слезы наши осушит, скорби сердечные утишит, всяких бед избавит и утешение дарует, камо грядем, токмо к Тебе пречистая, Дева Мати, благословен по чрево Твоего, Ты си радость всему миру росшая, имущая дерзновение ко Господу, прими малое моление наше,
Умилосердись на люди беспомощные, мы же припадая к Твоей цельбоносной иконе. Господа славим и так вопием, аллилуйя. О, Мать и Дева чистая, услыши глас моления нас грешных и немощных, Вышняя, сочетавшая с низшими, росшая нам спаса Сына Твоего, воспеваем Твою матернюю любовь, преклоняемся пред Твою чудотворную иконою. Ты есть очами чудес нас просвещающий, грехов оставления нам даруешь, радости исцеления сподобляешь. О, преблагословенная Ты есть слепых прозрения, грешников благодатная наставница, Ты есть Матица умудрия, Ты есть баня, омывающая совесть. Кто, кроме Тебе, слезы наши осушит? Скорби сердечные утишит, всяких бед избавит и утешение дарует. Кому грядем, токмо к Тебе, пречистая Дева Мати, благословен по чрево Твоего, Ты есть радость всему миру росшая, и муще дерзновение ко Господу прими. Малое моление наше, умилосердися на люди беспомощные, мы же припадая к Твоей цельбоносней иконе, Господа славим и так вопием, аллилуйя. Ангелов и архангелов превыше, честнейшее херувим, и серафим славнейше, яко купина неупального Бога приявше, росшая миру спасителя, млеком своим младенца питавше, матерь девственную чистотою света сияваешь, милости неоскудные нам источаешь, Тебе кланяемся, Тебе благодарим, из глубины души так воспеваем. Радуйся, благодатное небо из Тебе, воссия солнце Христос Бог наш, радуйся, вместилище Духа Святого, радуйся, Мать девственная, радуйся, свете неувядаемой чистоты, радуйся, милующая грешников, радуйся, целительнице души телес наших, радуйся, милостивая заступница всех кающихся, радуйся, молитвы теплые, приемлющая, радуйся, пречистая, попечение у нас грешных и немощных, выну имущая, избранная от всех родов царицы и владычицы, рода христианского присное спасение, от бед всяческих помощи наше и заступление, в напастях и печалях дивное утешение, ликами чудотворных икон весь свет осияваешь, мы же Тебе сице воспеваем, радуйся, пречистая, попечение у нас, грешных и немощных выну имущая. О, Пресвятая Владычица Богородица, упование наше покровы прибежище, избавительница душ наших, Ты всюду являешь и благодать Твою, милость Твою беспредельную, призри с высоты святого Твоего обиталища, о благодетельствуй нас смиренных и недостойных, простри к нам милостивую Твою руку, помоги нам и избави нас от всякого зла и напасти. Напишите имена и прошения в комментариях. Всепетая да будет всеми поколениями величие Твое, Пречистая Дева, ибо Ты ради нас, Рождества Христова, удостоилася. Тем же Сына Твоего моли, помиловать и нас. Светило Небесное, Преблагословенное, освети темные умы наши, просвети сердца наши божественным просвещением. Чудотворица великая, исцеляющая немощи и страсти душевной и телесной, обрати взор Твой благосклонный, на страдания наши разреши скорби, умножь радость и мир в жизни нашей, Твоим святым заступлением, как щитом непобедимым, окружи нас. Преславная Царица Небесная, Преснодева Мария, чьи молитвы пред престолом Вышнего Всесильный, моли Христа Бога нашего, да простит Он нам грехи, да укрепит вере и любви, да дарует мир и спасение душам нашим. Ты есть и наша надежда, Ты есть и наша защитница. В Тебе утверждение наше, да славится имя Твое от века до века, да возносится каждым дыханием, каждым словом, о пречистая, радуйся непорочная, радуйся обрадованная Господу, Мати Царя славы, аминь. Воистину достойны и славить Тебя, Богородице, пресноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без исцеления Бога Слова росшую сущую Богородицу Тебя величаем. Преблагословенная Дева Богородица, избыток милости Твоих да излиется на нас грешных и да воссияет свет Твоей чистоты в сердцах наших. Ты, яко прибежище отчаянных, утешение скорбящих, врач душевных болезней, призри милостиво на моление нас недостойных. О, Пресвятая Владычице, под кровом Твоего милосердия спасаемся, Твоими молитвами укрепляемся. Да будет воля Сына Твоего к нам, яко дверь милосердия, яко источник чудес, яко вечное утверждение веры. Ты, яко звезда утренняя, предвозвещаешь свет истинного солнца Христа Бога нашего, и мы, взирая на Тебя, укрепляемся в вере. О, Всечистая Мать, прими нашу молитву и вознеси ее пред престол Всевышнего. Напишите имена и прошения в комментариях. Соделай нас достойными милости Божией, якуда и мы, Твои недостойные рабы,
достигнем прославления во Царстве Небесном и спроси нам у Твоего Сына мир в сердцах, исцеление болезней, освобождение от страстей, спасение душ наших. Величаем Тебя, Отроковице, в чудесах Твоих, кое творишь во веки веков. Да возвеличится имя Твое святое, да прославляется мощь Твоя во все дни. Яко Ты есть заступница наша верная, молитвами Твоими водичице, спаси нас от всех бед и напасти. Умоли Сына Твоего, даровать нам великую милость и благословение. Умиротвори пречистое бури нашего жития. Возвыси нас из глубины греховной, научи нас истинной любви и покаянию. Освети души наши светом божественной благодати, да во всем житии нашим благодарно славим Тебя. Пресвятую Богородицу, надежду нашу и покров наш. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, радуйся, Пресвятая Богородица, Владычице наша, несказанно честная и преславная, радуйся, Живодавца Источниче, в милостях Божьих непресыхаемое изобилие изливающее, обре благословенная Дева, Царица Небесная, всех скорбящих радость и всех обремененных покров, обре непорочная, пречистая, пресвятая, преблаженная, Мати Господа нашего Иисуса Христа. Призри на нас грешных, умилосердися, и прими нашу недостойную молитву, которую возносим к Тебе с трепетом и любовью. Напишите имена и прошения в комментариях. О Мати любви и милости, кто может изречи величие Твое, кто может достойно воспеть и милости Твоя, кое сколь многим явлено бысть, наше прибежище, наша защита, наше утверждение в скорбях и искушениях, молитвами Твоими избавляющая нас от всех бед и напасти, о всечестная Владычице наша, Твоя пречистая длань всегда к нам простирается, полна милости и благословения. Ты молишь за нас, Сына Твоего и Бога, Господа нашего, чтобы отпустил нам грехи наши, помиловал и спас. О преславная Дева Мария, Матерь Слова и Мать Мира, помяни нас в Царстве Сына Твоего и моли Его, чтобы даровал нам вечное спасение и блаженство, которое готовы всем любящим Его имя и сохранившим Твою чистоту и веру непорочно до конца. Да будет благодать Господня с нами всяк день, по молитвам Твоим, о Пресвятая Богородице, и да укрепишь и нас в вере, в надежде, в любви и во всех добродетелях к Богоугождению Его, нашего Творца и Избавителя, которому Ты беспрестанно молишься за нас. Аминь. В скорбях и печалях утешения или милости источниче страждущим помощи насади Сына Твоего заступницы, не оставляй нас молитвами Твоими от радости ирым и беспомощным, единая надежда грешной, моли Сына Твоего спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно веки веков. Аминь. По иконе Твоей Пресвятая Госпожа, бедствовавши с верою притекши, заступлением Твоим избавившись от злых, на яко Матерь Христа Бога, и нас освободи от лютых обстояний, временных и вечных, да зовемте, радуйся, Избавительница наша, от всех бед. Величаем, величаем Тебя, Пресвятая Дева, Богоизбранная Троковица, и чним образ Твой святый, им же точишь и исцеление всем с верою притекающим. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего. Благословение по кругу Пресвятой Богородицы пусть пребывает со всеми нами.